Сказка «Ветер в кармашке». Эта весна была непривычно холодной. Вот уже и вишни отцвели, а люди все ходили в теплых ботинках да теплых куртках. Они не сидели вечерами на скамейках, как обычно бывало этой порой, не гуляли в парках и скверах, не катались на велосипедах. От автобусной остановки они чуть ли не бегом бежали, торопясь укрыться в теплых домах. И ветерок волновался за них. «Эй!» — кричал он прохожим. «Не спешите, постойте, так вы все пропустите. А весна бывает всего раз в году. Ну же, взгляните, какая вокруг красота!» Но никто не слышал его. «Подождите же, подождите! Остановитесь хоть на минутку!» Хватал ветерок их за рукава. Но люди только поднимали повыше воротники и ворчали под нос. «Да чего же противный этот холодный ветер!» Слышать такое было очень обидно, и ветерок грустил. «Меня они тоже не слушают», — понимающе кивнул ему мальчик в резиновых сапожках. Мальчику очень хотелось остановиться и полюбоваться тюльпанами, но мама быстро тащила его за руку. «Никто не замечает, какие фигурки я сложил из облаков», — пожаловался ветер. «И какие чудесные маленькие волны я поднял на лужах». «Я замечаю», — улыбнулся ему мальчик. «Ты молодец, это очень красиво». Ветерок приободрился. «Ты должен показать это всем», — сказал мальчик. «Ничего не выйдет», — всхлипнул ветерок. «Никто не хочет со мной дружить. Говорят, я противный и холодный». «И ничего не противный», — пожал плечами мальчик. «Хочешь, я буду с тобой дружить? Полезай ко мне в карман». В кармане у мальчика было мягко и тепло. Ветерок быстро согрелся и уснул. А когда утром они вышли во двор, ветерок радостно закружил. «Спасибо!» Мама мальчика вдруг остановилась, подняла голову и, прищурившись, улыбнулась. «Какой сегодня приятный, теплый ветерок!» — сказала она. И вдруг заметила: «Ой, как же вокруг стало красиво!» И другие люди тоже стали останавливаться и вертеть головами по сторонам. А ветерок носился вокруг них, приподнимал ветки и наклонял цветы, чтобы им лучше было видно. Ведь весна бывает только раз в году.